Прям наверх все. Всю песню? Да. Говорят, что если кто-нибудь икает, это значит, что его кто-то вспоминает. Если это в самом деле так, то прошу меня не вспоминать никак. Что такое каждый миг, только эк, эк, эк. И откуда он возник, этот эк, эк, эк. И откуда он возник. Одолели и этим, надоели и этим. И не петь, не говорить, стали все заики. Подскажите, способ не икать. Нету больше моих сил его